Итак, ребят, всем привет! Сегодня выбрался на Псел, уже часа 2-3 дня, наверное, 3. Сейчас пару часов посвящу головлиной рыбалке и пару часов ближе к закату посвящу рыбалке на щуку. Уже как бы ночи прохладные, дни, правда, очень жаркие, 35 градусов, 30 тепла. Но, тем не менее, щука должна уже быть более-менее активная на вечерних зорьках, чем была до этого. Вот сейчас нахожусь в одной из проток. Тут я сейчас попробую головля, выйду на Псел. И тоже ветер как раз будет меня нести так, как мне надо будет. И половлю головля, а потом заеду еще в один залив. Попробую там щуку, попробую щуку на русле. Ну а что с этого получится, смотрите дальше. Погнали! Есть какая-то рыба. Ой, хорош. Опа. Вот такой вот красавчик. Схавал вертуху в заглот. Ну, такой вот достойный экземплярчик. Пойдет, красавчик. Так, сейчас благополучно его отцепим. О, все, вот такой красавчик подарил удовольствие, подарил фоточку и восвояси. Так пошел, как битый в школу. Итак, ребят, выплыл на русло, передо мной прямо оно. И сейчас буду подниматься вверх, пробовать ловить головля на старые места, на свои, не раз уже мелькали у меня в видео. Единственное, что сегодня выходные, и на Псле очень оживленное движение. Это и байдарочники. Одни поднимаются вверх, наоборот, вторые спускаются вниз. Отдыхающие ездят, рыбаки на лодках, на моторах. Головль этого, естественно, не любит. Ну, все равно буду пробовать, как бы. Потому что щуку сейчас бессмысленно, наверное, пробовать, потому что очень жарко, нереально жарко сегодня. А вот под вечер будет нормально. Ну, в общем, поеду, попробую, как, что там до чего, что покажет головль. Ну, а дальше щука, как и было запланировано. Опа, есть. Эх, сход. Есть. Наконец-то. О, что-то такое манипусенько. Вот такой вот. Головленыш вообще. Нано головль. Забыл, когда такой размер уже и ловил. Такой вот. Сегодня какая-то дичь на воде. Головль отказался клювать на колебалке. Хорошо, у меня было с собой в запасе парочку этих, как их там, вертушек. Они хоть чуть-чуть сегодня подтягивают по рыбе. Потому что жестяк. Пробовал все колебалки, оно не клюет что-то. Вообще даже не выходит. На вертушку хоть чуть-чуть выходит, а на колебло вообще молчит. Как-то я тоже вырывался вечером. Уже в 7 часов, начало 7-го, выехал на Псел с ночевкой, хотел сварить ухи, ну, ухи у меня получилось сварить, быстренько стрелялся пару рыбешками, погнали ночевать на Псел и варить уху. Сегодня вырвался на Псел, вырвался с ночевкой, выехал с дачи, я сегодня на лодке с мотором, со своей старой десяточкой, стохой десятка, такая безотказная вещь, которая меня вечно выручает. И сегодня буду с ночевкой. В общем, поночую в палатке, потом утром хочу встать на зоречке, попробовать покидать щуку. Сейчас цель одна: поймать 2-3 рыбешки на уху, потому что с собой там кто-то мне сложил какие-то бутики и 2 огурца, и все, и чай. Ну, хочется немного поесть юшки такой свежей, и желательно бы с головля, конечно, как я люблю просто с головля, ну нравится мне что-то, это моя мулька. В общем, сейчас в протоке, это первое место, где я могу
поймать какую-то рыбу. Потом пойду, поплыву на псел, но большой ветер на псле. Не знаю, что получится, могу остаться просто без ухи. Ну, конечно, хотелось бы поварить уху сегодня. Как бы, ну, круто, чтобы было что запомнить все-таки с ночевки. Уха — это, наверное, кажется, самое запоминаемое. Каждый раз варишь, каждый раз что-то в ней новое. Новое, новое, новое. И оно получается все равно круто, круто. И ты это запоминаешь, запоминаешь и запоминаешь. Ладно, от слов к делу. И погнали ловить себе еду на вечер. Опа, есть. О, вот такой вот голавлик клюнул. Ну, я его заберу на юшку, мне нормально. Еще пару таких рыбин и будет отлично. Итак, вот подошел к концу этот вечер, уже темнеет. И надо ехать разбивать лагерь. Надо еще насобирать дров, приготовить долгожданную уху, ради которой я сюда, в принципе, и ехал. Ехал-то я за удовольствием, ну и уха мне тоже принесет удовольствие. Забрал 2 рыбешки, 1 маленькую щучку и 1 голавлика. Я думаю, судить строго никто не будет, поскольку, ну, как бы я стараюсь всегда рыбу выпускать. Если я там раз за все время взял там пару мелких рыбешек, то я не думаю, что я прям такой страшный браконьер. Ну, вообще судить вам. Так что, если что, пишите в комментариях. Итак, палатка поставлена. Теперь уже спать есть где. Сейчас чищу быстро рыбу, развожу костер и начинаю варганить уху. Чистил все ингредиенты для ухи. Рыбка, 1 картошинка, морквинка и цибулинка. И вот в таком котелке сейчас это все сварю. Это солдатский котелок на 1 литр воды. Короче, 1 литр ухи, блин, даже в мой обширный фейс, я думаю, этого должно хватать. Потому что если это за все это занадто будет. Ну, в общем, сейчас здесь распаливаю костер и буду варить юшку. Все это дело уже кипит. Кипит там морковка, лук и картошка. Сейчас сварится это все дело. И я закину туда рыбку. Разгорну эти все угли, потому что рыба должна не кипеть в воде, а именно томиться так легенько, потихоньку, чтобы она не развалилась. Тогда она даст, наверное, максимально свой сок, свой вкус такой насыщенный, и будет целенькая и аккуратненькая в ухе. А если кинуть в такую бурлящую воду и оставить, рыба быстро сварится, разварится, распадется, и вы будете есть не юшку, а какую-то мочмалу просто. Так, картошка, морковка и лук уже готовы. Сейчас я разгорну вот эти вот остальные дрова. Чуть-чуть раздвину угли, чтобы уменьшить жар. И можно забрасывать нашу рыбу. Фу, жестяк просто какой-то. Кидаем головля, щучку. Вот так. Все это дело закинули. Сейчас я посолю это все, поперчу и больше специй никаких добавлять не буду. В ложку насыпал соль, перец и ложу в юшку. Ничего не мешаю. Оно там сейчас само все растворится. Все даст свой вкус. Ну и так, готова моя уха. Сейчас сниму ее, распалю опять костер, чтобы было светло. Вкину полено, его должно хватить практически на всю ночь. Эти покидаю
распалю костер, ну и покажу саму уху вблизи. Ну а теперь переходим к самой приятной части всего этого ночевки, выбирания такого на природу, именно в одиночестве, наедине с природой сегодня. Это попробовать такую юшку. Юшка получилась прозрачная, наваристая. На этот котелок такой, хоть и маленькой щучки и головля, предостаточно хватает. Единственное, что я забыл, это я реально забыл зелень. Укропчиком сюда, петрушечки, вообще было б ништяк. Ну, нету. Будет вот такая вот настоящая юшка, без всяких там прибамбасов. Сейчас насыплю в эту тарелку и попробую. Вот такая вот юшка получилась в солдатском котелке. Вот так это выглядит вблизи. Вот такая вот получилась юшечка. Так, сейчас сниму пробу с юшки, что получилось. А то у меня бывают проблемы большие с перцем. Бывает так наперчу, просто, ну, аж жестяк, аж нельзя хавать его. Зашибись. Угадал, все угадал. Перец, соль, все в норме, все отлично получилось. Всем приятного аппетита, кто сегодня, что может сейчас за столом сидит, там смотрит видео. Ну, как-то так. Прошел мой не первый день, а первый час рыбалки в первом дне. Ну, так получилось, выбрался поздно уже. Некогда было сегодня сильно так выезжать. Ну, вырвался, так получается. Завтра утром обязательно, ну, опять же, у меня урезанное утром время, опять мне в 8 надо быть уже на берегу по-любому. Поэтому, как бы, 2 часа у меня будет рыбалки утром, с 5 до 7. А с 7 я стартую и на берег поеду. Вот, ну, думаю, за 2 часа, конечно, плохо, что времени нет. Хотелось бы там попробовать. Есть пару хороших мест таких, где можно было поджиговать щуку и даже судачка попробовать на вслед половить. Ну, увы, время ограничено. Есть на то свои причины. Ну, как-то так, все равно. Хорошо, на час вырвался, и то хорошо уже. Завтра еще 2 часа, опять хорошо. То есть, вот такая вот как-то будет складываться рыбалка сегодняшняя и завтрашняя тоже. Ну и тем не менее, все получилось. Хотел на рыбалку, попал на рыбалку. Хотел юшку, получай тебе, братан, юшку. На, поймал рыбу, сварил юшку. Хотел ночевку самом в одиночестве именно поехать, побыть 1 на 1. На тебе ночевку 1 на 1. Палатка стоит, костер трещит, юшка сварена. В принципе, все, что сегодня было запланировано, все прошло по плану. Юшка, рыбалка, ночевка, завтрашняя рыбалка. Все как бы пока идет по плану и пока отлично. Ну все, ребят, всем до утра. Утром мы обязательно встретимся и пару часиков еще порыбачим. Пока-пока. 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 Закипела вон водичка уже на чай. Сейчас кружку, блин, забыл. Но будем с солдатской этой кастрюльки пить чай. Сегодня заварим в нем и буду в нем пить. Вот заварганил чай. Ну, с этой посудины пить чай, как с обычной кружки, вообще не получится. Ну, реально, алюминий нагревается от кипятка и очень горячий, и просто попалишь себе в губы. Буду сербать чаек, как бабушка в детстве в блюдечко наливала. Такой, чтоб остыло быстрее. Но все равно нормально. Вот тот бутик, который был с вечера, оставался. Сейчас похаваю, быстро собираю лагерь, и остается у меня там часок-полтора, чтобы поехать проверить одно щучье место и вернуться назад домой.
чем интересно рыбачить на поверхностные приманки. То, что ты видишь всегда, как атакует твою приманку хищник. С какой стороны он подходит к ней, как нападает. Выход. Все, выход был щуки. Камера не снимала, вот получилось поймать вот такого щуря на тине мегалон. Такой вот красавчик. Ага. С этим делом надо быть аккуратней, потому что даже конкретно вот этот тиник у меня был в руке, уже его тройники были именно уже 2 раза. Ну, хорошо, что тройники у тиника небольшие, и получается при наличии инструмента достать одному даже с руки. Ну, вот такой вот щурик, и пусть живет. Все, пошла малая. Опа, выход щучки был. Есть какая-то рыба. Вот такой вот щурик опять. И в заглот. Вообще в шахту. Вот у него даже плавники приманки торчат из жабер. Капец, как его теперь вытаскивать. Хорошо, что есть с собой хоть мультитульчик. Что ж ты так, дружок, неаккуратно-то, а? О, пусть живет, малыш. Ну, пошла, еще живая будет. Итак, ребят, закончилась моя рыбалка сегодняшняя. Такая не очень продуктивная. В общем, сначала выплыл на русло, поймал в протоке головля, потом поймал на русле одного. Головль сегодня вообще не хочет брать калибло, он даже не реагирует на него. Была вертушечка, поймал на вертушечку. Потом заехал в один из щучьих заливов. Щуки много, выходов было много, но неактивная. Подходит, толкает воблер и все, и уходит. Ну, как бы не догоняет, не гонится больше. Вот такая вот пассивная рыба такая, вообще не хочет брать. Это пока не слаживается сильно рыбалка с этим всем делом. Прям, ну, как-то жестко. На Днепре тихо по хищнику. Одни только браконьеры браконьерничают. Ну, а белую что-то не хочется ловить. Хочется хищника уже, щуку, судака поймать. Ну, скоро уже, наверное, скоро, потому что как бы уже заканчивается август. Скоро уже сентябрь, а сентябрь это начало осени. Ну и должна уже активизироваться все-таки щука. Возможно, сегодня бы клювала бы здесь, в этом заливе конкретно щука, если приехал бы с утра. На утренней зорьке все-таки рыба активней. Ночи очень холодные, водичка там может чуть подстывает ночью, и хищник активней. А вечером после зноя, после жары, все-таки 30-35 градусов, это жарко еще. И для щуки тоже. И поэтому брать сильно не хочет. Как-то так, по-быстрому пробегусь по снастям. Лайтик под воблера, под джиг 3.14 Skyline, 2.59, палка бомба. Можно делать с ней все, что хочешь. Хочешь джиг, на тебе джиг. Хочешь калибло, на тебе калибло. Хочешь твичинг, на тебе твичинг. Даже длина 2.59 никакого комфорта не создает. Отлично твичится, отлично кидается. Палочка бомба. Ну, конечно, не 120-е воблера, а такие 80-очки еще тянет.
Катуха Shimano Natsuki 2000, 2,5. Шнур Smart P4 132. Ну, как бы, пока нареканий нет. Вернее, не пока, а уже он у меня года 3. Его осталось довольно-таки не очень много на перевязываниях. Но, тем не менее, узел держит рыбу, и шнур держит рыбу, и узлы, и все отлично. По головлинному комплекту это Arena Stream до 7 грамм. Она 1,89 м, по-моему. Ну, такая именно козырная головлевая палка. То, что надо подкинуть под кустики, где-то в такие тяжелодоступные места какие-то. Все это получается с короткой палочкой, не длинной. И плюс палка из-за своего более параболического строя хорошо бросает. Даже маленькие приманки получается отправлять на очень большое расстояние. По катухе, ну это Shimano Reranium 2,5, и тут тоже Smart P4, шнур намотанный 0,06, по-моему. 0,6 по Японии. Ну, в общем, вот так вот, тоненький. Самый тонкий, по-моему, который есть у Фаворита. Кому понравилось видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте, делитесь. И до новых встреч. Пока-пока.